Здравствуйте, уважаемые читатели и зрители Якутского Саха-информационного агентства. С вами Николай Борисов и онлайн-интервью. И сегодня мы поговорим об одной из актуальнейших и интереснейших тем. Дело в том, что на уровне Министерства строительства Российской Федерации сейчас идет обсуждение преображения поселков арктической зоны не только Якутии, но и всей страны. Естественно, наш регион принимает во всем этом обсуждении не последнюю роль. И сегодня у нас в гостях руководитель управления архитектуры и градостроительства Якутии Ирина Алексеева. Ирина Дмитриевна, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, как будет изменяться подход к облагораживанию и развитию поселений? Добрый день еще раз, Николай, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. Управление архитектуры и градостроительства при главе Республики Саха-Якутия – это отдельный орган исполнительной власти, который ведет свою деятельность второй год. Значит, перед нами поставлена задача переформатирования вообще градостроительной политики и пересмотр подходов вот именно в тех трендах, в тех подходах, которые сегодня требуют от нас правительства Российской Федерации по улучшению именно комфорта жизни каждого жителя в любом городе или селе любого субъекта. Республика Саха-Якутия сегодня в рамках реализации нацпроекта «Жилье. Городская среда» как раз занимается преображением общественных пространств, жилых микрорайонов. И одной из важных, наверное, новелл в этом во всем является то, что мы сегодня наибольший акцент делаем именно на арктические поселения, каким образом их развивать, кроме того, что мы привыкли видеть в отдельных городах, там, в Якутске и в других городах, благоустройство там, общественных пространств, благоустройство и строительство жилых микрорайонов, социальных объектов, все-таки каким образом поменять подход к тем небольшим поселениям, которые находятся в отдаленных регионах республики. И вообще в целом, если мы говорим о градостроительстве, сегодня вопрос такой: чем мы должны отличаться от тех или иных поселений русской Арктики, российской Арктики, чем должны отличаться сами поселения друг от друга и каким образом формировать новый архитектурный облик наших городов и сел. Поэтому вся наша деятельность сегодня направлена на поиск новых подходов. Вот в частности, по стандарту комплексного развития арктических поселений. Мы сегодня совместно с проектной дирекцией Минстроя Российской Федерации и совместно с коллегами из Миндальвостокразвития очень активно принимаем участие в обсуждении того, нужны ли вообще отдельные стандарты для арктических поселений. У нас сейчас созданное специальное Министерство Арктики как раз ведет работу по стратегии развития наших поселений. На самом деле территория, которая занимает огромную площадь в составе республики, населена всего лишь 73 тысячами жителей. 73 тысячи жителей нуждаются в улучшении условий того, как там жить. И, к сожалению, градостроительный кодекс сегодня вроде бы есть, вроде бы все прописано, как мы должны работать в части обеспечения градостроительной основы развития таких поселков, таких поселений, но настолько это, понимаете, вот уравнено, как бы сказать мягче, например, подходы к стратегии развития городских крупных агломераций, либо вот таких вот маленьких поселений, они абсолютно одинаковые в градкодексе. Независимо, либо это Москва 15 миллионов, либо это Оленек 2500 человек. Каждое поселение в соответствии с требованиями федерального законодательства должно иметь определенный состав градостроительной документации. Это схемы терпланирования муниципальных районов, генеральные планы поселений, правила землепользования, проекты планировки, проекты межевания. Вроде бы много денег на это выделялось, и каждый муниципалитет и каждый глава знает, что у них все эти документы утверждены, но позволяют ли сегодня эти документы нам все-таки формировать какой-то новый, самобытный, современный облик тех или иных поселений. К сожалению, надо признать, что эти документы требуют актуализации, и не просто актуализации самих документов. Мы со своей стороны предложили коллегам сегодня говорить все-таки об упрощении подходов и изменении трендов, направлений, то есть сделать акцент на самобытности, идентичности. Если, например, вот мы уже начали эту работу сегодня в пилотном режиме,
На экране сейчас представлен мастер-план села Оленек, который разрабатывается московской компанией «Архитектурное бюро Осадова». Оленек специально заказал этот документ для того, чтобы опробировать новые как раз подходы именно в части формирования градостроительной политики. Посмотрите, насколько он отличается. То есть уже в составе такого документа градостроительного мы рассматриваем вопросы все-таки колористических решений, какая символика должна быть, как это потом отразится на внешнем облике самого села. И вот если понимать, что такой состав документов имеет очень много в основе своей вот таких карт, которые мы привыкли видеть, кроме этого, сейчас я вам прям пролистаю, мастер-план за собой имеет так называемую финансовую модель реализации таких документов. То есть из каких источников, из каких программных источников. И все это очень должно быть четко и ясно визуализировано и понятно главам небольших поселений. Вот, например, программу комплексного развития села Оленек можно отобразить в таком виде. То есть запланированные объекты к строительству жилой застройки, социальной застройки, инфраструктуры, они обеспечиваются из каких-то источников. И, например, нужно понимать, в течение какого времени мы реализуем ту или иную стратегию, и уже закладывать сразу на уровне мастер-планирования. Кроме этого, вот такие документы позволяют увидеть, вот смотрите, визуализацию чистую. То есть, если мы видим просто карту, не очень понятно, но если мы видим карту, разложенную в таком визуальном образе, когда мы точно знаем, что на этом месте будет школа, на этом месте будет детский сад, на этом месте будет вот такая жилая застройка, тогда людям гораздо более понятно все. И здесь мы, например, можем увидеть, где новая застройка, какого характера она будет, какую архитектуру мы уже будем планировать. И этот документ позволит регулировать уже подходы, в том числе даже по планировочным и архитектурным решениям. Вот, например, московские коллеги предложили вплоть до планировочных решений квартир, индивидуальных жилых домов, многоквартирных, по их архитектурному облику. Вот этот первый документ, пока экспериментальный, он сейчас выйдет на публичные слушания, в начале декабря коллеги приедут, и мы будем обсуждать. Здесь мы как раз сейчас очень хотим, чтобы сами жители не только Оленька, но и республики подключились к обсуждению этих документов и дали свои предложения, например, по архитектурному облику. Вот первое видение архитекторов, оно представлено уже на нашем сайте. Мы официально разместили эту информацию и довели до коллег, чтобы они давали свои предложения, идеи, замечания для того, чтобы вот конкретно пока для села Оленек, как первого пилотного, мы могли бы проработать первый пилотный проект и потом тиражировать такие объекты, такие документы на все другие населенные пункты. В том числе... Да, Ирина Дмитриевна, как раз возникает вопрос, извините, что перебил. У нас в Якутии более 400 поселений, да, кто будет решать, кто будет работать, хватит ли специалистов и особенно денег? Да, вот как раз смотрите, что касается специалистов, вот наше управление сегодня одной из главных задач ставит повышение компетенций тех специалистов, которые работают на территории Республики Саха-Якутия, заказывая вот для начала объекты внешним экспертам, да, ну, например, вот в частности здесь архитектурное бюро Осадова, это московское бюро, мы сразу же параллельно запускаем ряд проектов, по которым работают наши местные специалисты. Подобные проекты сейчас разрабатываются для поселка Чукурдах, для микрорайона Кангаласы, для поселка Тикси уже нашими специалистами, разбирая по составу, по подходам эти пилотные проекты, и мы параллельно сразу в работу запускаем именно такой образовательный цикл, когда наши специалисты прокачивают свои скиллы и начинают делать, ну, уже по этой методологии, то есть вплоть до разработки дизайн-кода, подходов к тому или иному поселению, и тогда мы можем, вот я хотела бы чуть-чуть в конце остановиться, что мы, например, проработали дизайн-код села Бердигистян. Да? Все жители очень много спрашивали, почему вы заказали дизайн-код проспекта Ленина студии Артемия Лебедева, и что это дало республике. То есть, например, заказывая за 6 миллионов, мы сумму озвучивали уже неоднократно, это очень большая сумма. Мы параллельно запустили работу по разработке дизайн-кода села Бердигистях, и работая уже по реализации отдельных проектов, мы сегодня с администрацией Горного Улуса, с администрацией села Бердигистях вышли на очень интересные уже маленькие проекты. Вот посмотрите, общественное пространство, которое обустроено прямо в селе, в центре Бердигистяха, да, уже сегодня использует брендинг
фирменный стиль, который проработали студенты Арктического института искусства и культуры в рамках нашего пилотного проекта. То есть мы проработали дизайн-код, брендирование территории. И более того, этот проект уже сегодня активно используется муниципалитетом на других территориях. Параллельно запущена работа по благоустройству еще одного сквера. Вот коллеги буквально на неделю установили арт-объект такой. Он используется уже как мерч и как позиционирование брендинга самого села Бердыгистяк. И то, что мы сегодня видим реальные результаты, например, Бердыгистяк участвовал в программе поддержки местных инициатив. Мы проработали в составе дизайн-кода небольшие проекты малых архитектурных форм, например, вот автобусные остановки. Впервые в республике, даже не в республике, скорее всего, а даже в стране, появились брендированные остановки, которые используют в себе уже брендинг села Бердыгистяк. Вот, обратите внимание, тут такая трехмерная остановка, в которой с одной стороны видны сосны, которые позиционируют Бердыгистяк, а с другой стороны, если подойти, это наименование поселка. И вот посмотрите, какие проекты мы уже сегодня реализовываем. В сквере установлены брендированные лавочки, урны. Мы сегодня по формированию комфортной городской среды построили там пешеходный мост, тоже в соответствии с дизайн-кодом. И на этом пешеходном мосту рядом сейчас заканчиваются работы по установке информационно-навигационной системы. Это специальные брендированные тоже информационные указатели, которые специально кигроманчары вот в составе этого проекта нами проработаны. То есть это уже абсолютно реальные вещи, которые можно делать недорого, быстро, оперативно и тут же сразу менять подходы к формированию облика небольших поселений. То есть это не настолько дорого, как кажется, и участвовать в этом могут наши специалисты, наши местные специалисты, начиная со студентов, заканчивая нашими архитекторами, проектными компаниями. И местные застройщики, которые строят с нами параллельно эти объекты, тоже сейчас меняют все подходы. Отлично. Такой вопрос возникает. Вот опять же было упомянуто, что у нас более 400 поселений. Однако чем же будет отличаться, скажем, Нижний Бестях от, например, Покровска, да? Вот понятно, вот Бердыгистяк явно будет очень красивый. Тот же Оленек, у него уже есть концепция. Вот и как вот эти 400 поселений будут друг от друга отличаться? Это же как раз уже творческая задача. То есть в каждом поселении можно найти свою самобытность, свой какой-то интересный культурный код, какую-то историю, какой-то абсолютно свой образ. Да? И это задача творческая. А уже то, что делают наши дизайнеры, художники, архитекторы, начиная там с фирменного стиля, заканчивая подходами вообще к самой архитектуре. И это касается не только, коллеги, малых объектов, малой архитектуры, да, но касается всех объектов как строительства. То есть когда мы говорим об изменении подходов, мы не говорим только о городской среде, мы говорим в целом о подходах. Мы же как управление сегодня ответственная структура за утверждение заданий на проектирование и согласование архитектурно-градостроительного облика. Очень ошибочное суждение, что архитектура – это дорого. Архитектура, я все время говорю, это вообще не про деньги. То есть в рамках тех сметных стоимостей, которые сегодня могут позволить себе и застройщики, и частные собственники, да, и бюджетные какие-то объекты, можно сделать всегда что-то интересное, что-то то, что удовлетворило бы жителей. Здесь участие самих жителей в вопросах формирования комфортной современной среды городов и сел – это очень серьезная история. Вот если смотреть, например, те проекты, которые мы реализовали, вот в Алекминске первый проект победитель конкурса «Малые города и исторические поселения», он в основе своей имеет именно самобытную историю города Алекминска. Это все, что связано с людьми, которые основали этот город. Это объекты, восстановленные в рамках этого проекта, например, объекты культурного наследия. То есть это работа совместная со всеми сферами. И вот в каждом городе может появиться свое какое-то очень интересное самобытное лицо. Индивидуальное. Да, вот в продолжении ваших тезисов, прозвучавших, возникает вопрос по поводу вертикальной застройки, да? Особенно много вопросов поступает касательно Якутска, нашей столицы. Вообще учитываются ли вот эти все вещи, нюансы, водоотводы и что-то такое?
Это вообще обязательное требование в соответствии с градостроительным законодательством, обеспечение отвода поверхностных стоков от территории. Это то, что сегодня проверяет государственная экспертиза при прохождении подобного, ну, вот, как бы при прохождении самого проекта. Да? И здесь, конечно же, от муниципалитетов зависит. Вот, например, в городе Якутске на самом деле принципиальная схема водоотведения, она есть. Мы все прекрасно знаем, что основным инженерным сооружением водоотведения является наш городской канал. Другое дело, что когда планируется территория, нужно все время держать. То есть вот уполномоченный орган, сегодня это в городе Якутске департамент градостроительства, они должны совместно с департаментом жилищно-коммунального хозяйства постоянно держать эту схему как стратегическую, а дальше каждый объект, он должен привязываться к этой схеме. И здесь принципиальную роль, в частности, в городе Якутске, конечно, играет улично-дорожная сеть. Именно уличная дорожная сеть является элементом водоотводящей системы. И вот мы сейчас в работе находится у окружной администрации проектно-сметная документация проспекта Ленина. Мы сейчас, конечно же, все вопросы, связанные в том числе с вертикальной планировкой, стараемся увязать. И это обязательные требования. Ну, тонуть будем меньше. Тонуть будем меньше точно, потому что главстрой, как заказчик этой проектно-сметной документации, особое внимание сейчас уделяет именно вертикальной планировке, потому что мы знаем все прекрасно, все жители знают, насколько здесь сложно, вот здесь вот именно в самом центре города Якутска с водоотведением, поэтому мероприятия по обеспечению вертикальной планировки в проекте предусмотрены. Вернемся к нашему внутреннему Вердигистяху, да. Вот эти проекты, они будут распространяться только на арктическую зону или вообще по всей Якутии, может быть, даже по стране? Ну, смотрите, Николай, мы на самом деле сейчас, обсуждая с коллегами подходы к арктическим поселениям, выразили вот со своей стороны, да, как раз пожелания в части изменения подходов к небольшим поселениям, потому что огромная страна, абсолютно разные условия. Например, если говорить о крупных городах, конечно, в крупных городах весь пакет градостроительной документации просто необходим. В частности, в городе Якутске, это все-таки крупнейший город на территории республики. Но когда мы говорим о небольших поселениях, в которых население, например, самое большое население только в поселке Тикси в арктической зоне, там 4700 с чем-то человек. Как можно сравнивать поселок Тикси, не знаю, там, даже с городом Якутском, с городом Юрба, Покровск? Это абсолютно разные категории, поэтому для них должен упрощенный быть состав. И я более чем уверена, что проработав для арктических поселений, поскольку сегодня Арктика в приоритете, скорее всего, это будет проецироваться в том числе и на другие небольшие поселения, потому что это очень характерно для нашей республики в особенности. У нас дисперсный характер расселения, маленькие поселения, далеко друг от друга, труднодоступные. И, конечно, там каждому поселению требовать разработать там все вплоть до проекта планировки, проекта межевания достаточно сложно. Поэтому один комплексный проект, мы сегодня работаем очень плотно же с главами муниципалитетов. И как раз вот эти изменения в самой градостроительной политике мы как раз и позиционируем как уполномоченный орган и призываем глав немножко поменять приоритеты. То есть понятно, что в соответствии с градкодексом мы должны иметь определенный состав документов, но позволяют ли нам эти документы реально, качественно и эффективно управлять территорией? Вот в чем вопрос. Поэтому здесь очень много зависит от отношения глав. Мы работаем с главными архитекторами муниципальных районов. Крайне катастрофическая нехватка, конечно, у нас архитекторов в республике. Вот, поэтому мы очень озабочены тем, что нам необходимо в срочном порядке готовить кадры. Поэтому и создали Центр компетенций по вопросам городской среды, который в основе своей задачу ставит не просто подготовка специалистов именно в части городской среды, а в части вообще среды всех городов и сел. То есть это и есть градостроительная политика, собственно говоря. Отлично. Ну, мне кажется, пример Алекминска вдохновит многих, да, судя по фотографиям, там действительно очень красиво стало. А посмотрите, что у нас в Нюрбе построено, какие сегодня общественные пространства мы реализовываем в разных городах, и насколько жизнь людей начинает меняться. Люди в каждом селе, вот у нас сейчас, где мы реализовываем такие проекты, люди начинают чувствовать себя не хуже, чем в городе, понимаете? Или вот маленький сквер Ямщиков, сегодня мы с окружной администрацией, с округом автодорожным
думаем, как вот запустить сюда предпринимателей, чтобы, построив круглогодичный павильон, обеспечить за счет этого содержание и эксплуатацию этой территории. Очень много у нас сейчас достаточно хороших, очень интересных современных кейсов, когда вот все, города могут развиваться вот по тому направлению, которое мы сегодня задали. Или, например, Тайло озеро, да, идет сложно, да, идет достаточно физически объемные затраты, но посмотрите, даже вот первые маленькие этапы того, что мы начинаем менять, они визуально сразу видны. Вот, там построили амфитеатр, это еще фотографии только когда начало было, вот сейчас люди видят, как меняется. И просто молодежь туда пошла, понимаете, они проводят там... Ну, да. Это увеличивается нагрузка на содержание и эксплуатацию. Города должны быть готовы к этому. Вот мы в Нерюнгри благоустраиваем, или в Ленске сейчас достраивается тоже многофункциональный павильон. Или, например, в Вилюйске появился вот такой интересный объект с навесом, ну, абсолютно новые интересные объекты. Или в Алдане, вот мы сквер в прошлом году. Или вот сухой фонтан мы открыли в Жатае. Вы не представляете, как люди начинают реагировать. Где у нас еще вот... И это нужно активно очень поддерживать. И самое главное, мы здесь приводим же стоимости, коллеги. Вот если обратить внимание на стоимость разработки, реализации проекта «Сквер Ямщиков», он стоил всего 4 миллиона. Это можно и в рамках софинансирования, в рамках местных бюджетов, в рамках программы поддержки местных инициатив максимально много делать интересные, современные, насыщенные, функциональные и рациональные объекты. Действительно, очень вдохновляющие фотографии. Но, наверное, завершая наш разговор, хотелось бы узнать про сроки и наша всеобщая тема, естественно, коронавирус, как он повлиял на продвижение вот этой всей концепции, всей идеи и какие возникают трудности. Что касается коронавируса, я бы хотела даже подчеркнуть, наверное, несмотря на такие сложные условия, строительный комплекс республики нисколько не сбавил обороты. Да, есть много сложностей, да, трудно с рабочей силой, да, но даже стройка, если, извините, идет в полном объеме, то проектирование – это вообще вещь, которая может быть в онлайн-формате. Поэтому мы со своей стороны все равно продолжаем заниматься. Мы очень много онлайн сейчас работаем с коллегами извне, с местными специалистами, проводим огромное количество мероприятий. Вот, кстати, я здесь хотела впереди, мы же сделали сводку итогов деятельности управления за 2 года, да? Посмотрите, сколько мероприятий мы провели совместно с Центром компетенции. Мы привлекли более 45 тысяч человек просто за счет наших мероприятий в процессе формирования комфортной городской среды. Если говорить о том, что это должно расти, то это должен быть постоянный процесс, то есть люди должны вовлекаться. И это не зависит от денег. Вот маленький пример с землеустройства. Наши ребята просто вышли, вот, расписали, извините, резиновое покрытие. Получилось современное маленькое пространство. Спасибо большое, Ирина Дмитриевна, за разговор. Все-таки быт во многом формирует сознание, и если нас будет больше окружать красота, мне кажется, и даже коронавирус будет не так страшен, можно будет больше улыбаться. Спасибо большое, очень надеемся, что все вот эти вот начинания будут поддержаны. Ну и приглашаем население всей республики вовлекаться в процесс, участвовать в общественных слушаниях и, может быть, предлагать свои идеи. С вами был Николай Борисов, онлайн-интервью.